человек встревожен тем, что пропал его близкий, автор никогда не лгал. Потому что ответ он будет держать перед Господом Богом. Сергей Долженко занимается этим больше 15 лет, уверен. Здравствуйте! Сегодня, как и обещал, я вам расскажу об исключительно важной теме, об акустических феноменах, которые свидетельствуют о начале перехода человека в посмертное состояние. Летом 1997 года пьяный фельдшер скорой помощи отправил меня ненадолго в легкую клиническую смерть. Как объяснил врач-реаниматолог, в коматоидное состояние. К тому времени я уже вел исследования образов сновидений и фиксировал как чужие сны, так и свои. И обратил внимание, что незадолго до этого события в моей квартире стали происходить странные вещи. Среди ночи или под утро, громко, настойчиво, кто-то стал ко мне стучаться. Я подрывался открывать, но за дверью никого не было. И в подъезде тоже. Обрати внимание на странность возникающего поведения. Днем кто бы ни стучал, у меня нет привычки бросаться немедленно в дверь. А тут я подрывался и бежал открывать. И только тогда окончательно просыпался. Я долго подбирал этот звук. Вот такой. И такой. Вот нашел немного похожий. Ничего удивительного. Показалось. Где-то кому-то кто-то ломился. Может, даже в соседнем подъезде. Но у нас же акустика прозрачная. Услышал, проснулся. Примерно то же самое я и говорил себе. Но я не мог сослаться только на то, что мне показалось. Мои родные ничего не слышали. Хотя звук был достаточно резкий и громкий. Мама так вообще обладает повышенной чувствительностью слуховой. Но просыпался только я. И, конечно, я на него особо не обратил внимания, если бы не то событие, которое вслед за этими звуками последовало. Выйдя из больницы, я немедленно бросился к литературе. И каково же было мое удивление, когда нашел книгу, в которой описывалось подробно вот эти акустические феномены. Это книга Камиля Фламариона «После смерти». Причем настолько добросовестно проводил свое исследование. Там у него письма приходили, это все датировано чуть ли не через нотариуса, что нет нужды сомневаться в его свидетельствах. Около 9 часов вечера я лег спать. Четверть часа спустя в моей библиотеке раздались очень отчетливые хлопки. Я сел в кровати. На небе ярко светила луна. Не было ни малейшего признака ветра, чтобы раскачать ставни. Стуки повторились в разных местах. По стене, по столу и в конце концов по изголовью кровати. Через 2 или 3 минуты тишины отчетливый стук раздался прямо возле меня. И так, с интервалами, они продолжались до 2 часов ночи, а затем прекратились. Профессия толкователя снов и психолога хороша тем, что сновидцы доверяют тебе такие вещи, которых бы не решились рассказать никому из близких. Да и как можно рассказать? Что мне стучат каждый день тут по ночам? У нас страх потерять рассудок очень сильный. Кому же охота прослыть сумасшедшим? И я обратил внимание, феномены, они довольно распространенные явления. Разумеется, не каждый раз они приводили к гибели, иначе бы мне просто не рассказали. Но каждый раз после этих событий случалось что-то совсем уж неприятное. Примеров мне удалось собрать множество. Заходим в мой сонник. Набираем. Стук в дверь. И сразу же перед нами умный сонник выкинет всю группу акустических феноменов. Стук в дверь, звонок, зов звать, имя. Вот читаем.
Женщина 30 лет несколько раз просыпалась, стоя у открытой двери, поскольку слышала громкий отчетливый стук и пыталась во сне открыть неизвестному гостю. Несколько позже ей диагностировали онкологическое заболевание. Или пожилая женщина 72 лет, когда услышала во сне стук в дверь, сказала, что скоро умрет. В их роду стук в дверь всегда предвещал смерть. Спустя месяц ее не стало. Теперь перейдем к другому акустическому феномену, когда во сне вы слышите голос, который вас зовет. Вот женщина 27 лет под утро приснилось, что ее зовут по имени. Вскоре женщина погибла в автомобильной катастрофе, когда на оживленном шоссе, уступая ее просьбам, муж позволил сесть за руль. Или зайдем на мой форум прямого толкования снов. Возьмем самый недавний пример. Вот здесь вот смотрите дата, да? 05.02.2020 года. Сновидица пишет: «Просто хочу написать, насколько крутой ваш Соник. В тот день, когда я чуть не умерла, меня ночью 3 раза громко звали по имени, голосом моего мужа». Здесь надо пояснить, чем феномен отличается от сновидения. К сновидениям, по большему счету, мы относимся так, как к кино. И спокойно сидим в кресле, что бы ни происходило на экране. Какой бы ни был сон, с каким бы захватывающим сюжетом, погони, перестрелки, прыжки в пропасть и лазание по высотным домам, для нас всего лишь это кино. Но на появление феноменов акустических мы реагируем, вскакиваем, пытаемся открыть дверь, даже открываем, точно так же, как если бы и в самом деле к нам пришли. Проявления ночных феноменов обширны, расплывчаты во времени и пространстве. Словно для уходящей души разрушается стена, отделяющая земной мир от иного. И тогда, когда эта стена начинает разрушаться, вот тут-то и проявляется ряд психических и физических явлений, сопровождающих переход человека в иное состояние. Из приведенных свидетельств видно, что это не всегда приглашение на казнь. Иногда это всего лишь предупреждение. Физическая природа предсказательных сновидений по сути одинакова. Строятся они по одному принципу. Чем неотвратимее надвигающееся будущее, тем четче и сильнее проявляются эти феномены. Поэтому мы можем и должны их использовать, чтобы избежать негативного будущего, которое готово вот-вот прервать наш жизненный путь. А я не прощаюсь. В следующий раз отдохнем от всяких ужасов, и нас ждет передача «Знаки любви во сне». Любит, не любит, к сердцу прижмет, к черту пошлет. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите, звоните, контакты указаны в описании. А я вас крепко обнимаю. Пока.